Здравствуйте! Здравствуйте! Я София Пономаренко из города Каменское. София, у вас такой мейкап? Да. Серьезный, что я бы вам дала лет 30. Не, мне сколько, сколько мне 12 лет. 12 лет? Да. У нас же судьи поменялись, такое ощущение, что директор школы говорит: А нет, это слава. А ты хочешь быть старше? Да. Почему? Чем хорошо быть старше? 12 лет такой возраст классный. Хочу узнать, что в взрослой жизни будет. Взрослая жизнь, она и прекрасна, конечно, но она намного сложнее, чем детская. Есть что-нибудь, что ты очень сильно любишь? Я очень люблю цирковой. Угу. И сегодня я вам покажу игру с холохубом. Игру? Да. Давайте посмотрим, что mm -hmm. Говорят, что когда номерок отваливается, это хороший знак. Ну, это О, все, видите, отлепился номерок. Хорошо, классно делает, ничего не скажешь. Она это очень это вправно делает и очень круто. Да, да, да. Очень хорошо. Смотрите, зал стоит, стоя аплодирует. Судьи тоже вижу, аплодируют. София, абсолютно заслуженная авация. Ты большой молодец, видно, что ты много трудишься, и ты заслуживаешь услышать. Спасибо. До тебе мене взагалі не цікавили обручі взагалі. Я просто нормальних обручів не бачив. Ти сама крута. Мені дуже сподобались костюми обручі і взагалі, що ти витворяла. Так, відзітя. Уже два, так. Да. Ігор Васильович. Заворожує те, що ти робиш. Ти, ти крута. Хто знав, що в Кам'янську біля Дніпра живуть такі класні і талановиті дівчата? Ніхто, поки ти не прийшла до нас. У тебе три так. Молодець! Спасибо. До свидання. Щасливо.